Всем привет! Закончил ремонт в двухкомнатной квартире ЖК Губернский. Так сказать, положим еще одну квартиру в свое портфолио. Смотрите, что получилось. Мой излюбленный кабинет — это ванная, как всегда, туалет. Вот что получилось. Обычный ремонт, обычная плитка. Но сделано все, как всегда, аккуратно. Полотенцесушитель электро. Водонагреватель. Там подсоединение под стиральную машинку аккуратненько сделал. Раз, подключили, все, засунул. Смотрите, как она сюда поместилась. Здесь розетки пришлось вырезать в шкафе место, но под розетки. Так. Туалет. Инсталляция. Также душ, смотрите, гигиенический, как аккуратненько все сделано. Здесь подводка сделана, видите, как вы. Вот так вот. Здесь люк ревизионный, там краны. Коридор, белые двери везде. Плинтус МДФ по всей квартире. Люди уже потихонечку стали переезжать. Осталось мне собрать здесь инструмент кое-какой. Так. Здесь нишу сделал, перегородку. Здесь будут двери, шкаф-купе будет. Комната детская. На балконах просто потолки отшпаклеванные и постелен ламинат. На стенах пока здесь ничего нету. Магнитные. Это кухня. Здесь осталось поставить гарнитур. На этом балконе также постелен ламинат, сделаны теплые полы инфракрасные. Потолок оштукатуренный и покрашенный. Здесь тоже в кухне сделаны теплые полы. Вытяжка вот таким образом сделана за потолком. И вот сюда в шахту уходит. За потолком. Здесь будет шкаф. И эта вытяжка будет в шкафу. То есть видно, ничего не будет. Розеточки под вытяжку сделаны. Заказчиками решили, что здесь будет висеть роутер, там повыше чуть-чуть. Работа большая была сделана, хоть здесь застройщик сдает с электрикой.
Но электрики было очень много сделано работы. Добавлено очень много розеток. Вот такая работа. Еще одна моя работа, положенная себе в копилку. Все. Всем пока. Кому нужны ремонты, звоните.